Через 2 дня надлежало быть празднику Пасхи и опресноков, и искали первосвященники и книжники, как бы взять его хитростью и убить. Но говорили, только не в праздник, чтобы не произошло возмущение в народе. Все. Только не в праздник, чтобы не произошло возмущение в народе. Я вам расскажу, что здесь происходит. Библия говорит, накануне праздника. Праздник, люди все готовятся к празднику. И во время праздника были также люди, которые замышляли взять хитростью и убить Иисуса. Потому что то, что он делал, неугодно было, оказывается, некоторым людям. Это странно, правда ли? Человек исцеляет больных, открывает слепым глаза, хромые ходят, и все-таки за это его хотят убить. Это странно, не правда ли? Вроде бы, когда вы перестали пить, когда вы перестали курить, гулять, и когда вы наконец-то начали более нежно обращаться с вашей семьей, вроде бы тогда вас должны и любить больше, и уважать больше, и обожать больше. Наоборот, получается, что некоторые даже говорят, лучше бы, чтобы ты пил. Некоторые говорят, вообще куда ты попал, каким ты стал. Вы подумаете, что ваши друзья сейчас будут вот аплодисментами вас встречать, героями поставят. Но наоборот, вас не сделали с героями. Вместо чтобы вас сделали героями, наоборот, вас начнут ругать, что чуть вы уже не поехали в это самое. Парадокс жизни. Что я сказал? Парадокс чего? Парадокс жизни. Когда ты плохой, все ненавидели тебя. Когда ты был плохим, все тебя ненавидели. Когда ты стал хорошим, еще больше тебя ненавидели. Они даже не осознали, что ты стал хорошим. Перестал колоться, но зато попал в какую-то секту. Вместо чтобы они побежали за тобой, они ругают тебя. То же самое с Иисусом. Самый благой, самый блаженный человек, который когда-нибудь ходил здесь на земле. Его хотят убить. За что? Но, ребята, должны быть наоборот. Что все должны захотеть сохранить его жизнь наоборот. А все хотят брать его жизнь. Но я не об этом проповедую сегодня. Я проповедую сегодня на теме возблагодари Господа за невидимые, очень длинная тема, но напишите. Возблагодари Господа за невидимые сражения, которые выиграл для тебя Господь. Длинное такое название, но необходимое. Чтобы вы поняли суть проповеди. Возблагодари Господа за невидимые сражения, которые выиграл за тебя Господь. Или выигрывал за тебя Господь. Еще раз я читаю 14 главу. Через 2 дня надлежало быть праздник Пасхи и опресноков, и искали первосвященники и книжники, как бы взять его хитростью и убить. Иисус нес свое служение как обычное, помогая людям, облегчая им жизнь, дает им смысл в жизни, исцеляя их, воскрешая мертвых. А в это время ребята замышляют. Когда ты выходишь из твоего дома каждый день, ты не знаешь, что замышляет о тебе. Но все равно ты уходишь с утра и приходишь обратно живым.
Почему мы должны все, каждый день, падать на наши колени и воздавать Богу благодарение и славу за то, что я есть, кто я есть, за то, что у меня еще жизнь есть в этот момент, и благодарить Господа постоянно. Вы слушаете меня? Есть причина, почему тебе надо быть благодарным Богу. Иисус думал, сейчас люди будут радоваться, что я пришел. Оказывается, что люди были поставлены там, чтобы наоборот, не радовались, что он пришел, а чтобы как только, что он пришел, или придет, чтобы его схватывали. Может быть, ты не имеешь таких, которые хотят тебя уничтожить, но я тебе скажу, кто-то точно, кто хочет тебя уничтожить. Дьявол. Какой бы ты ни был, у тебя есть враг один. Сатана твой враг, он и твой друг. Вы слушаете меня? Сатана по-любому, каждый день, когда ты встаешь, либо он хочет тебя порабощать, либо он хочет украсть что-то у тебя, либо он хочет тебя убить, либо вообще он хочет тебя уничтожить. Какая-то программа есть на твою жизнь каждый день со стороны сатаны. Напишите себе это. Со стороны дьявола есть на жизнь каждого человека какая-то программа каждый день. Каждый день дьявол замышляет что-то о тебе. Библия говорит здесь, когда Иисус пришел, чтобы делать благо с людям, что люди замышляли его взять и убить. Но в это время Бог понял свою защиту. Хотя только тонкий человек поймет, что это Божья защита была. Обычно мы не замечаем даже. Я прихожу, на работу хожу и прихожу домой, что там странного? Прихожу. Мы даже не осознаем, что это не так просто. Что есть много, кто выходит из дома утром и не возвращаются домой. Вы слышали такие случаи? Поэтому у нас в этом месяце мы благодарим Господа. Месяц благодарения. Месяц благодарения. Остается только несколько дней. 3 дня. До Нового года. Я хочу, чтобы вы особенно в этом году, 3 дня, которые остались, чтобы вы просто использовали его, чтобы благодарить Господа за его благость, за его доброту, за его благость к вам. Вы понимаете меня? И когда они замышляли убить Иисуса и взять его, послушайте 2 стих, что-то произошло. Но те, которые хотели его взять, те, которые хотели его убить, тут же Библия говорит нам, но они сами говорили себе, только не в праздник, чтобы не произошло возмущение в народе. Они придумали. Они были посланы убить его. И вдруг они вспомнили, что нет, это не праздник. Чтобы возмущения в народе не было. И перестали. Что вы думаете, это случайность какая-то? Или это Божье вмешательство? Я верю, что это было Божье вмешательство. Это Бог, они даже не знают, контролировал их разум в это время. И он говорит, стоп. И они не могли его взять, и они придумали. Ты выходишь с утра, приходишь вечером или днем, я говорил вам уже, что у сатана есть какая-то программа относительно тебя, какой-то план уничтожения. Но ты все еще цели. Ты вышел из церкви, из дома сегодня, а ты прийти в церковь, ты доехал в церковь. Ты не попал в аварию. За это надо благодарить Господа. В течение этого года, может быть, кто-то и попал в аварию из вас. Может быть, кого-то и побили из вас. Но ты сегодня еще здесь. Разве Бог не достоин славы за это? Может быть, ты бы лежал, если это дьявольские планы прошли бы, ты бы был в больнице сейчас. Может быть, ты бы вообще уже умер. Но Бог сохранит тебе жизнь. То есть постоянно планы на твою жизнь, чтобы украсть что-то у тебя,
Żeby ukras swoje zdrowie, ukras мир twojej семьи, żeby уничтожать тебе физически, духовно и душевно. Но Бог тебя сохранил. За это, братья и сестры, это последнее воскресенье месяца, мы все будем молиться и благодарить Господа. Аминь. Однажды я знал, что это произошло. Это было в то время, когда мы получили письмо от националистов, от крайних националистов, от мафиозников, что они хотят меня убить. Я ходил в метро. Я тогда, у меня не было машины, я ходил по метро. И в это время Бог показал другой сестре из нашей церкви одно видение. Я иду, она видит, что я иду так. И, несколько метров за мною шел человек, который вытягивал его пистолет и нацелил на мою голову. А я не знал. Я просто продолжал идти. Я не знал, что кто-то пистолет. А в это время люди пробежали. Потому что это из метро. Люди просто пробежали и его тронули, и пистолет упал. А я ушел в это время. Я же не знал. Я не мог никак это остановить. Я не мог препятствовать это никак. Но есть кто-то, кто знал об этом. Библия говорит, Господь наш, Он не дремлет, и Он не спит. Он наблюдает за тобой каждый день. Не рад лишь ты, что ты принадлежит Иисусу. Несчастлив, что ты имеешь отец, который наблюдает за тобою каждый раз. Несчастлив ли ты, что он не спит? И ты и я мы спим. Но даже когда мы спим, он не спит. Он смотрит за тобой. Библия говорит, что он не только не спит, он даже не дремлет. Он не так. За это время, что угодно могло бы произойти. Но он не дремлет. Братья и сестры, у тебя есть любящий отец, и стоит благодарить его и быть признательным ему за это все. Мы должны научить себя быть благодарным. Тогда, чтобы вся церковь, слово веры, просто возблагодарили Господа за все его благость. Есть слишком много невидимых сражений. Слишком много невидимых битвы, которые Бог выиграл за нас в прошлом году. Слишком много сражений, за которые ангелы воевали и одержали нам победу. Слишком много умыслов дьявола были прекращены Богом. Не потому что мы такие хорошие, но потому что Он верен своему обетованию. Давайте посмотрим, пожалуйста, Псалом 117. 117 Псалом. 11, так, 117 Псалом. 11 по 13 стихи. 11 по 13 стихи. Обступили меня, окружили меня, но именем Господним я не сложил их. Окружили меня, как пчелы, и угасли, как огонь терный. Именем Господним я не сложил их. Сильно толкнули меня, чтобы я упал, но Господь поддержал меня. Многие из вас, вы даже это не осознаете, но, наверное, были моменты, когда дьявол полностью окружал вас. Но именем Господним вы одержали победу. Наверное, были моменты, когда ваша семья, или ваш ребенок, или ваш сын, или ваша жена где-то далеко от вас был в опасности. Вы даже не задумываетесь об этом. Но каким-то образом Бог избавил вас. Именем Господним вы одержали победу. Наверное, было множество случаев, когда вы могли бы попасть в аварию.
Но по каким-то причинам Бог сохранил вас. Нам надо задумываться об этом, что каждый раз есть брани, есть сражения, которые ведутся за меня в духовном мире. Поэтому каждый день я говорил однажды, что если вы члены этой церкви, вы не молитесь сейчас, как минимум день, что я не принимал вас за членом церкви. Как минимум сейчас надо хотя бы благодарить Господа. Если у тебя нечего просить, не о чем молиться, благодари Господа. Что вам стоит пораньше стать, потерять один час сон и провести этот час с Богом, молитвой? Благодарить Ему. А если вы лидеры, у вас как минимум 2 часа должны быть проведены с Богом каждый день, просто благодаря Его и ставя себя под Его защитой. Я стою каждый день, я молюсь за всех членов этой церкви. Но тебе надо молиться за себя. Ты не знаешь, что дьявол размышляет или замышляет о тебе завтра, сегодня. Поэтому, когда ты встаешь, предай этот день Господу. Предай твой путь Богу. Вот, Господь, я не знал, что ждет, когда я выйду с парадного. Я не знал, что будет. Но ты знаешь. Ты знаешь. Поэтому, Господь, я отдаю себя в твои руки. И ты сказал, что даже если окружат меня, что ты, именем твоим, я не сложу их. Аминь. Библия говорит, сильно толкнули меня. Многие из вас толкнули в течение этого года. Толкали вас в грех, но вы выстояли. Может быть, вы согрешили, но Библия говорит, что праведник упадет 7 раз, и Бог поднимет его. Может быть, вас толкнули на грех. Может быть, вас толкнули в преступление, но Бог вас каким-то образом спас. Может быть, вас толкнули на смерть, но вы еще живы. Может быть, вас толкнули на работе, чтобы спорить с кем-то, чтобы драться с кем-то. Но вы устояли в Боге. Может быть, вас толкнули с соседами. Но поймите, дьявол всегда толкает вас делать что-то, что не угодно Богу. Но вы все еще во Христе Иисусе. Вот почему даже из-за этого всего, это уже достаточная причина, чтобы служить Ему в Духе и в истине. Поэтому Библия говорит, что только безумец, вы слушаете меня? Только безумец говорит в своем сердце, что Бога нет. Только что? Только безумец. Человек, который глупый. Он думает, что он умный, он слишком умный. Что Бога не до Бога и так далее. Что у меня свой интеллект. Глупец, дурак. Если бы он не дурак, слушайте меня, он бы задумался, что Бог мог бы прийти сейчас и собрать у него этого интеллекта тут же. Или его на тебе паралич. А Бог это не делает. Охраняет тебя, направляет тебя по жизни, избавляет тебя от зла. А ты говоришь, что мне не до Бога. Хорошо. Хочешь, не хочешь. Рано или поздно ты все равно предстанешь перед Ним, чтобы дать отсчет. Тогда уже покаяния уже не будет. О, Господь, прости меня, я исправлюсь. Уже будет поздно. Так что нам, которые Бог открыл эту истину, должны быть благодарны Господу все время. Вот, Господь, я славлю Тебя. Господь, я славлю Тебя. Я благодарю Тебя, Господь. Ты благ ко мне. Ты будь добрым ко мне. Я славлю Тебя, Господь, за Твою охрану, за Твою защиту. Ты чудесный, Господь. Я люблю Тебя, Иисус. Я благодарю Тебя за Твою защиту. Я славлю Тебя, Господь. Ты чудный для меня. Ты чудесный, Господь. Я благодарю Тебя. Но есть женщина здесь, в этом зале, у которой предстоит операция по-женски, эмброем или как у вас? Фимброем, аллилуйя. Но, послушайте, видите, благодарите Господа, и у вас эта операция, я вам даю слово от Бога сейчас, что эта операция не состоится. Потому что Бог говорит, что нету замышления, злого замышления против Иакова.
Nie to kłamstwa против Izraela. Nie bude kłamstwa против was. Nie bude zamyślenie złowa против was. Именно Boże zdrowie, Boże pokój, Boże исцеление придет к вам. Вы просто благодарите Его, и вы увидите Его славу. Нам надо осознать Бога. Нам надо, быть признательны Ему. Нам надо ценить Его и дать Ему знать, что Господь, мы ценим Тебя, Господь. Ты дорог для меня. Ты есть чудный Бог. Аллилуйя. Давайте откроем еще другой Псалом. Псалом 90. Мы это знаем все. 90 Псалом. 90 Псалом. 5 по 7 стихи. Не убоится ужасов ночи, стрелы, летящие днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие полдень. 6 стих. Язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие полдень, падут подле тебя тысяча, и 10 тысяч одесную тебя, но к тебе не приблизится. Now, обращайте особое внимание на эти слова. 5 стих. Библия говорит, не убоится ужасов ночи. Братья, слушайте сюда. То, что неизвестно вам, Бог открывает нам в Слове. Библия говорит, не убоится ужасов ночи. Дело в том, что ночи, любой ночи, постоянно ходят ужасы. По ночам. Вы слушайте меня? Библия говорит, что есть ужасы в ночи. Постоянно по ночам ходят ужасы какие-то. Но ты, конечно, не знаешь об этом, ты спишь спокойно. Но есть люди, которые легли спать так. Утром мы обнаружили, что было землетрясение. Ужас пришло. Дома уже не стало, тем более люди. Ночью ходят ужасы. Некоторые легли спать ночью, стали утром, сказали, что воры пришли. Либо застрелили их, либо украли что-то у них и так далее. Бывает такое? Или только я слышал об этом по новости? Наверное, вы тоже слышите. Но почему так тебе не касается? Библия говорит, сын человеческий должен воздавать славу Богу в свое время. Но есть причины, почему мы с вами должны постоянно воздавать славу и благодарить Богу. Ужасы ходят ночью, но к тебе не приближаются. За это неужели Бог не достоин славы? Я вам объясню, что происходит. Ужасы, которые ходят ночью, не прикасаются к вам, потому что эти войны, эти сражения за вас выигрывает Господь. Почему они идут к другим, но они не идут? Даже есть некоторые из вас, которые даже ночью вы не спите, вы ходите где-то. Со служения, допустим. Мы заканчиваем служение за 10 часов, а 11 некоторые из вас вы еще на улице. По 12 вы еще, даже некоторые еще не доехали до дома. Никто вас не изнасиловал. Никто вас не дал это в голове. Удар или пулю. Господь, мы благодарим Тебя. Мы славим Тебя, Иисус. Мы славим Тебя. Мы славим Тебя. Мы славим Тебя. Мы благодарим. Слава, слава, слава. Однажды моему брату Генри, по-моему, подошел пастор Генри. Он шел со служения. Его окружили ребята. Такие, 6. Сказали ему, у тебя такой, у него обувь импортная. И куртка. Сначала раздейство, во-первых. Он снял обувь, сними. Зима. И сказали ему, между прочим, мы ненавидим шоколаду. Или как это, они имели в виду темнокожие. Между прочим, ненавидим темнокожие. Потому что вы гуляете с нашими девушками. А он еще тогда еще не женился. Слава Богу, что я не женился тогда. Но они сказали, поэтому мы тебя убьем. Мы уже убивали многие из вас. Мы вас ненавидим. Они сняли его одежду и так далее.
и сказали, что они и вытащили нож, 6, окружили его. И он говорит, вы знаете, что я не один? Они сказали, как это ты не один? Это наша территория. Никого здесь нету, только мы. Мы хозяины вообще здесь. А он говорит, что я не один. Они не поняли. Они начали смотреть. Кто еще воюет? Но он, конечно, имел в виду, что Бог с ним. Но поймите, что ты тоже не один. Вы слушаете меня? Ты вовсе не один. Я тебя, он отек ему дать в сердце, и что-то случилось, они начали спорить между собой. Но остановись, чего ты уже, ну, послушай, начали драться. Он ушел. И сейчас у него церковь Победа, большая церковь там. Аминь. Потому что он не один. Вот. Если бы это не произошло с ним, он бы не знал, как благодарить Господа, что это могли бы произойти каждый день. Правда? Но не надо, чтобы Бог тебе поставил в такой экстремальной ситуации, чтобы начинать благодарить Бога. Правда? Или надо обязательно, чтобы ты тоже оттуда попал, чтобы потом задумывался, что да, на самом деле. Читай в Библии, ты поймешь, что на самом деле нужно быть благодарным Господу каждый день. Потому что Библия говорит, согласно этому 5 стиху, ужасы ходят ночью. Но Бог говорит, что ты не убоишься. Ты не убоишься ужасов. Пускай они ходят, и сколько можно их, пускай твой покой будет в твоем Боге. Потому что охраняющий Израиля не дремлет и не спит. Охраняющий тебя не спит и не дремлет. Поэтому Библия говорит, что ты не убоишься этих ужасов. Слава тебе, Господи. Мы благодарим тебе. Аллилуйя. Ужасов ночи, стрелы, летящие днем. Братья и сестры, кроме ужасов, от которых Бог тебя спас, нужно также благодарить Господа за победы, которые Он тебе отдает от стрелы, летящие днем. Кто-нибудь знает, что в Киеве днем летают всякие пули и стрелы? Знаете об этом? Но, может быть, даже они не нацеливались на вас. Но то, что иногда бывает так, что они нацеливались на других, но попадают на третьих. Бывает такое? Но ты не попал в такой путь. Иногда даже мы с вами ходим туда, куда нам нельзя ходить. Где мы должны были получить, как мы заслужили, вы понимаете. Но Бог все равно проявляет свою милость над нами. И Он не позволяет, чтобы стрелы, летающие в нем, попали в нас. Вы думаете, что здесь православные реакционы, здесь еще хорошо, сравнение с Арменией. И они пришли к ним на служение. На улице было такое служение, евангелизация. И папа или как? Да, они, батюшка, пошел, самый главный батюшка в городе, пошел и нанял убийцев, киллеров, чтобы убить. И они не знали об этом. Сначала они начали делать беспорядок, а потом, оказывается, что есть кто-то там, кто должен был убить этого проповедника. Он не знал. Но когда он хотел выйти из дома, Бог говорит ему, считай 90 псалом. И он считал, и когда он дошел до этого 5 стиха, что стрелы, летящие, ты не убоишься стрелы, летящие днем. Бог ему говорит, ты не убоишься пули, летящие днем. Ой, пули. Обратите внимание на это, пули днем. Пули. Он остановил, он говорит, Господь, я на твоем служении, на твоей службе, я хочу проповедовать твое слово. Хорошо. Я ставлю себя по твоей охране, защитой. И он пошел. И он просто помолился так и пошел. И когда он проповедовал, он не знал, но там был пистолет.
Как только что это парень нажат, это самый милиционер был рядом, который охранял порядок компруса его поймал и увезли. И Бог его спас таким образом. Но есть множество таких вещей, которые могли бы с тобой произойти. Вы знаете об этом? Есть стрелы, которые ходят в нем. Ты говоришь, что это же днем, спокойно, зачем молиться? Нет опасности. Многие из нас, когда ночью мы ходим куда-то, мы молимся, мы вспоминаем, что здесь опасно, темно. Поэтому, Господь, пожалуйста, помоги. Но когда днем мы даже не забываем молиться, зачем молиться? Здесь все ходят. Разве вы не знаете, что есть людей, кого убили днем? Есть такие? Есть. Каждый день. В Москве много таких случаев. Днем. Но мы с вами под Божьей защитой. Слава тебе, Господь. Есть сражение, которое Господь выигрывает за тебя каждый день. За это надо возблагодарить Господа. Посмотри на 6 стих. Язвы, болезни, ходящие во мраке. Никто не знает, когда болезнь подходит к нему. Это мрак. Язвы, когда язвы наступают, никто не замечает. Правда? Но ты язвы, заразы, тебя не покрыли. Дорогой, нужно быть благодарным и признательным ему. Он был благ тебе в этом году. Чтобы с тобой не случилось, есть все равно причины, по которым ты должен благодарить ему. Есть язвы, которые ходят во мраке, заразы, опустошающие под дым. Даже под дым есть заразы, которые ходят в городе. Но ты защищен от них. Разве нельзя быть благодарны за Богу за это все? Слава тебе, Господь. 7 стих. Падут подле тебя 1000, и 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Вы знаете, что люди умирают возле нас каждый день? Вы это осознаете, братья и сестры? Вы осознаете, что даже сегодня, пока мы здесь говорим, наверное, десятки людей уже умерли где-то. Вы это осознаете? Господь, мы славим Тебя. Мы благодарим Тебя. Это только сегодня. Но было 360 лишним, уже 362 дней прошли уже. 96 год. И как ничего бы не было. Ты в целости, ты в здравии, безопасности. Твой дом, все в порядке. Твои родственники, все живут. Даже если кто-то из них умер, но не все умерли. За это нужно благодарить Господа. Даже если ты попал в аварию, или ты потерял что-то, но ты еще имеешь даже жизнь, чтобы сейчас благодарить Господа. У тебя ты еще имеешь уста, чтобы открыть и возблагодарить Его. Массу чего могло бы уже произойти со мной и с тобой. Массу чего. Поэтому псалмопевец говорит, если даже у меня 1000 языков, то не хватает, чтобы воздавать тебе славу за то, что ты делаешь. Не хватает. Поэтому, когда мы говорим вам, что проводи время с Богом, возблагодари Его и поклоняйся Ему, это не шутка. Просто открой, только подумай. И ты поймешь, что даже целый день не хватит, чтобы возблагодарить Его. Поэтому человек, который проводит перед Богом молитвы меньше часа каждый день, я просто считаю, это человек вообще не благодарный. И вообще недалекий. Потому что если ты думаешь нормально, ты думаешь, что надо благодарить Господа, надо еще молиться за этот день, который будет за твоих родственников, за твои детей. У тебя дети есть, а ты спишь, ты кушаешь, ты ходишь, ты даже не думаешь, что надо Богом поговорить о них. Поэтому мы должны больше приближаться к Богу, когда мы думаем об этих вещах. Когда мы думаем об этих вещах, мы должны больше просто открывать наши сердца Богу и благодарить Его.
Когда мы думаем об этих вещах, мы должны просто больше молиться за себя, за свою церковь, за своих братьев и сестер, за своих родственников и так далее. Потому что Бог благ нам. Аллилуйя. Давайте откроем второе послание Петра. Второе послание Петра, 2 глава, 9 стих. Второе послание Петра, 2 глава, 9 стих. Второе послание Петра, 2 глава, 9 стих. То, конечно, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения, а беззаконников соблюдать ко дню суда для наказания. Вы слышите? То знает Господь, как соблюдать кого? Благочестивых. Но как ты стал благочестивым? Каким образом мы стали благочестивыми? Благодаря Ему. Какими мы были грешниками без Него? Представляете? Ну, какими мы были развратниками без Него? Но однажды пришел, сделал нас благородными людьми, порядочными людьми. И благочестивыми. Библия говорит, что Он сохраняет, Он знает, как сохранить и сохранять именно кого? Благочестивых. Именно благочестивых. Но наша праведность не от себя, мы не зарабатывали ее, но от Него. Поэтому за то, что даже ты благочестив во Христе Иисусе, за то, что ты праведный во Христе Иисусе, за это ты уже должен возблагодарить Господа. И кроме того, Он придумает тысячи способов, как тебе охранять и защищать. Бог сам придумал. Вы знаете, у нас в церкви есть группа безопасности, охранников, которые ходят со мной. И говорят, кто вы? Они говорят, мы охранники пастора. Шутка. Вы пасуны, кого вы охраняете? Пастора. У вас нету ни бомбы нету, ни пистолетов нету, ни оружия нету. Что кого вы будете охранять? Это, если Бог не охраняет город, напрасно трудность нами это охранники. Если Бог не осаждает дом, напрасно делают трудовщик, строители. Наша безопасность в нем. Это Он знает, брат. Когда мы были в Довженко, однажды приходили в четверг, они принесли цветы. Как? 2 цветы или 2 цвета? Ну, чтобы на похороны, которые. И передали группу порядка, передайте вашему пастору, пускай уже попрощайтесь. Это значит уже все. На похороны принесли эти. А я еще жив. Но я объясню вам, что случилось. Когда они планировали прийти, Бог раскрыл 3 людям. В этот день, в тот же самый день, все Бог говорил конкретно, где они будут сидеть, что будет, и как они планировали исполнять их злое умысло. И я пришел в церковь в это время. И мы знали все это, и мы, хорошо подготовились. И когда они видели, Бог просто увидел. Я видели, когда они выходили, Бог мне говорит, ты видишь, они выходят. То есть, Бог знает сам. Без нас, без нашего сознания, какими путями тебе охраняют. И Он делает это, Он беспокоится об этом, а ты даже спишь, и еще храпаешь, или как это. А Он разработает пути и способы.
почему нужно ценить твоего Бога. Сесть с ним, говорить, просто Бог, я просто обожаю тебя, Иисус. Просто, послушай, ты чудный для меня. Ты просто чудный. Я просто хочу посидеть с тобой последующие 2 часа и просто сказать тебе, как ты чудный для меня. Просто посиди Бога на одном месте и говори, Господь, я тебя благодарю. Я тебя благодарю. Потому что моя душа полностью осознает твою благость для меня. Я полностью осознаю твои чудеса в моей жизни. Полностью осознаю, Господь. Амин. Бог знает, какими путями охранять и какими путями Он уже охраняет вас. Даже Библия говорит, что ангелы Он посылает. Давайте откроем Евреям. Не заканчиваем быстренько. Евреям 1:4. Евреям 1:4. Я сознательно делаю эти ударения, чтобы вы могли не только сегодня это понять. Вы слышите меня? Но чтобы вы могли и завтра запомнить это. Вы знаете, очень часто мы говорим об этом, все поняли, все. Поняли, пока мы в зале. Мы выходим из зала, все уже, когда нет времени на работу иду. Понимаешь, что ты можешь выйти на работу и не дойти до работы. А ты говоришь, что нет времени с Богом поговорить. Если бы ты уже уделил время Богу дома, Он знает, как тебя избавить. Евреям 1:14. 14 стих. 14 стих. 14 стих. 1 глава. Не все ли они суд, служебные духи? Они, имеется в виду ангелы. Не все ли они суд, служебные духи, посылаемые на служение для тех, которые имеют наследовать спасение? Мы с вами наследовали спасение. Библия говорит, что эти ангелы посылаемые для кого? Для нас. Ангелы посылаемых охранять, направлять, управлять, защищать нас с вами. Дорогой, посмотри на меня. Ты важный персонал перед Богом. Даже если твои соседи тебя не оценивают. Может быть, муж тебя не оценивает. Может быть, жена тебя не оценивает как важный персон. Ты важный персон у Бога. Кто-нибудь слышит меня? Ты настолько важный, что Бог назначает тебе охранников ангела. Прямо с неба. Не пренебрегай